Мы провели очень полезную встречу с Оргкомитетом правительственной Олимпиады. Обменялись, как говорится, своим видением на решение проблем, связанных с безопасностью, с работой аэропортов в критических моментах. Особенно с много внимания правительство Британии уделяет наследию, то есть тому, что будет с олимпийскими объектами после Олимпиады. Поэтому очень полезная встреча и Лондон будет проводить Олимпийские игры для своих школьников за два месяца до турнира. Я думаю, мы обсудим эту идею в Киеве и почему бы не провести школьный чемпионат и, допустим, там 5-10 мая сыграть финал на главном стадионе нашей страны. Это было бы... Каждый украинский школьник почувствовал бы себя частичкой евро и то, что он Задействуем в этом глобальном турнире, глобальном для всей Европы. Как по чемпионату Европы, так и по, который мы уже получили по баскетболу, так и по Львовской Олимпиаде, дай бог, если нам удастся ее получить больше, все-таки возможности надо давать бизнесу. Во-первых, здесь есть время. Не надо тушить пожар бензином, как произошло по Евро-2012. Это приводит к неэффективным затратам потери качества и всех остальных негативных моментов. Что касается Олимпиады, надо сделать хорошую горную инфраструктуру, то есть хорошие автомобильные дороги к основным объектам, которые потом станут местами массового отдыха для всех украинцев и для всех туристов из СНГ. Надо сделать хорошее железнодорожное сообщение с основными пригородных поездов, с основными объектами в Карпатах. Вот, аэропорт готов все остальное и дать возможность построить и олимпийскую деревню, и отели уже украинскому бизнесу международному. Так что роль государства должна быть минимизирована в Львовской Олимпиаде. Настолько, насколько это позволяет возможности постсоветской инфраструктуры. Все городские руководители услышали команду, которая готовит Олимпиаду поняли, что ничего невозможного нет. Ну а детали есть специфические детали по безопасности. Я не хотел бы их раскрывать, потому что это уже для специалистов больше. Разговор чисто для специалистов. Те же проблемы, допустим, у Лондона и украинских городов по отправке болельщиков. Поезжают они плавно, так сказать, ну, несколько дней. А когда матч закончился, представляете, такой матч, как Англия-Франция, и 40 тысяч людей должны улететь. Ну, это, поверьте, требует очень серьезного да, тренинга, испытания, да.